Всем здравствовать. Есть такая проблема у некоторых людей и у некоторых семейных пар, которая заключается в том, что они храпят. Или кто-то в семье один или одна храпит. И вот, чтобы этого не было, есть прекрасное упражнение, которое убирает храп при регулярном употреблении. 2-3 недели. И это упражнение, и вы перестанете храпеть. Очень просто все делается. Высовываете язык. И пытаетесь достать груди. Идеально, конечно, чтобы вы облизали грудь себе вот здесь. Но я такой не делал. У меня не получается. Ну, вот так. Бывайте здоровы. И не храпите. Хотя бы из-за этого не ругайтесь.